Всем привет, ребята, огромный. Приехали с Самвелой, Сашей. Будем собирать такой вот камин барбекю. Мы уже давно его заказали, еще, наверное, 2 недели он стоит здесь. Что он очень тяжелый, сильно и надо много людей, поэтому сегодня мы приехали. Будем 4 складывать, да. Инструкция по эксплуатации. Камин барбекю. Ногу, ай! Самвел бляху поніс. Спасибо. Это без сахара? Без сахара, да, сынок. Мама кофеечек сделала. Сейчас будем вот эти большие детали на тачке вести. Ой, сейчас я кофе попью, тоже буду помогать. Тяжело будет складывать. Клей специальный купили, огнеустойкий. Ой. Нехорошая у нас погодка такая, но тучи. Бабушка тоже там что-то нам помогает. С самого утра на улице. Побольше доски поставить на вот это. А мы сейчас... Чего я с ними... Мы сначала... Положим тут ее. Самвел, найди кофе хлебный. А это что? Що ти делаєш? Що з Самвелом, ба? Ба, що з Самвелом? Я вам там досточки уже приготовил, сделал закладку. Только чтобы ты ровно вез, не упустил. Иди сюда, на место. Тут подождешь нас. Едь. Тут стой, не спеши. Давай. Не спеши, давай. Вот. Ну, полей положил. Нормально я положил, Саша сказал 2 досточки, вот я А сделал. вы хотели тащить тоже меня? Вот, ты что плохо я разве положил? Шикарно. Ну, Молодец. бачите, як. Зря я тачку взял. Взял с 2 колесами, ты бы так их не рулил. Правда, Сава? Ну, конечно, одно колесо я ж проехал уже. А Коля спорил. Я ж знаю. Теперь Саша ложить несколько клей. И мы также проедем. Только Я вам скажу, что не такие они тяжелые. ложите их вот так. Вот так выкладывайте. 1-2 по центру. А вот это что такое? Положим одну тут, одну тут. Саш, Это, наверное, для камина что-то. И вот, это огнеупорный кирпич. Не. Коль, не надо это сюда. Это нет. Подожди, сынок, подожди. Это надо в сторону снять. я же тоже хочу помогать, потом будут писать, что я ничего не делаю, только телефон в руках А держу. все пишут, что хотят, боже мой. Боже. По барабану. Мама, тут для тебя. А теперь выкладывайте, наверное, 2-3 плиты. Стой. Вот так, правильно. Вот, туда Это еще бока, а эти так. И сверху одну. Не, хватит, вези. Не, везите это, не ну, надо. я сейчас принесу вам. Да? Не, Да хватит, что вы хватит. такие перепугани? Ну, Бог не знает. Больше на себя направляем. Так. Это боковые. Все уже а выложили, вот смотрите. А вот это задняя Запчасти. стенка, да. Доли, Вот это задняя стенка, а вот это... ты что, крот? Ты крот, Доли? Сейчас мы все разберем. Вся морда грязна. Они все А то было там? Части. Вот папа сделал заливку здесь. низкий бок. Это заливка, это будет специально под камин. Да. Яка задня стенка, яка Вот бокова? это задняя, потому что 2 Это попасть. задняя, я тоже. Сейчас мы посмотрим по штарям. Да вот это Вот задняя. это потому что- задняя, Да. а те 2 боковые.
нижние. Так, иду я сделаю клей, сделаю. Не спешите. Подождите. Да, вот низ. Все вот. правильно, все правильно. Что, И вот такой. просто другой штырями. Вот где штыри, видишь, вот. Да нет, я бачу. Я смотрю, они ж, смотри, как-то должны крепиться Ну, внутри дырки должны быть. Есть там. изнутри, под Да, этим, да, да, да. должна быть дырка где-то. Есть. Вот они. Есть дырки, Да. есть. Все есть. Значит, надо и ставить. Ну, тебе Подождите. без клея ставится, Андрей. Ну, Не, что ты я хочешь? буду все Да? А что клей? А в инструкции же написано, что... Клей, вытяжка вот она из двух половинок, вот, без штырьков. Она наклеит. А это по схеме... Ну дадим немножко, пусть будет клея, это не помешает. Я лучше на клей все поставлю. И буду. Дивіться. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь. Проделайте аналогично со второй боковой нижней стеной. Оденьте металлическую стяжку Вот мы одели. на задние штыри, входящие из нижних боковых плит. Да, надели. На деле, вот она. Она- Нет, она- это на нижние надо было. Чего? Зачем нам на нижнюю? Из стяжку? нижней задней плиты, нижняя, Да. это уже верхняя задняя. Из нижней задней плиты выступают два штыря с правой и с левой стороны. Совместите отверстиями в боковой нижней сделаем. и задней, из боковой аналогичная с другой стороны. Оденьте металлическую стяжку, поставляется в комплекте на задние Сначала Ты штыри. четвертый пропустил. Четвертый это проделайте аналогичное Да, со второй смотри. боковой. Со второй боковой. Это первая боковая, вот снизу, а это вторая боковая. Вот, оденьте металлическую стяжку на задние штыри, входящие из нижних боковых плит. Из нижних. Установите стол, вот этот. То есть вот это должна была одеться вот туда. Или вот это. Так она не станет. Она не Она станет. узкая. Она узкая. что Нет. ты? Не. Она одинаковая по ширине, стой. Ладно. Это... Ну вы поняли или не поняли? Да, ты читай вот это, куда ставить. Дальше читаем. Все хорошо. Вы же не поставили. сделали. Так, оденьте заднюю. Потом установите стол. Мы поставили. Совместив штыри нижних боковых плит с отверстием в столе. Поставили. Установите верхнюю заднюю плитку. Поставили. На стол сзади за жаровню установите верхнюю боковую плитку. Совместите штыри. Установите вторую боковую плитку. Для этого один человек приподнимет. Установите верхнюю боковую, совмещая штыри, соответственно, сзади. И столе верхнюю. Оденьте металлическую стяжку Надели. на задние шпильки, выходящих из боковых. Да, надели. А на деле. Вот, назад. на деле. А где Назад. вторая? А Второй не было. нету. Только одна. А Их там должно точно быть не две. Ну идите смотрите там, где вы Ну, уже что разбирали. смотреть мы... А может она вот А здесь? тут, может, упаковано вместе с этим? Нет, там отдельно упаковано. Ну, не знаю, только одну нашли. А вы что, вы повыбрасывали? Ну, тут уже? написано, что было... Должно быть вот такие две металлические. Стяжку Не, на вот задние штыри выходящие. Должна была еще быть А. нижняя, но она должна была быть больше. А пойди посмотри, может она там... Хорошо, нет. Сейчас я пойду гляну. Не хватает одной металлической штуки. Ой, ребята, как у нас уже хорошо. Птички поют. Все зеленое. Да тут бабушка была. Может, бабушка куда-то случайно положила. Воробушки поют. А ну-ка. Какую они еще ищут? А, вот она, смотрите. Еще одна. Вот. Я нашел ее. Это пропустили одну. Вот она! Просто бабушка ее запечатала уже там. Ну, видишь. И что делать? Разбирать? Пойди. Смотри, Не будем вот разбирать, а народ... заднюю надо было одевать Ну, на так же штыри. Хорошо, не одели, то ерунда, не одели. Ты вот эту посмотри, куда вот эту Оденьте ставить. Ну, чё ерунда, металлическую разбирайте стяжку, теперь. выходящих из Ну нижних пока есть боковых возможность, поставьте, что вы это. Ну Ну, сколько... схватила. Оденьте Так оно еще металлическую- не успело давайте подумаем. схватиться. Оденьте металлическую Не-не, не стяжку, поставляете в комплект на задние так штыри, же самое, выходящие что из нижних боковых плит. Так же самое, как вот это мы одели, только на низ. Из нижних боковых плит? Да, из низ. Так же самое ж торчали. Штыри Боковые мы ж плиты. Да, мы ж одевали эту сверху. Оденьте металлическую стяжку. Ну вон она лежит. Мы ее не А одели. как ее одеть? Так же самое, как вот эту. Вот мы одели. Эту-то вы одели, но оно А написано боковых плит. А это ж какая? Боковая.
Ну, и А там. на задние, получается, да, на задние штыри. И там, Плюс Самвел, туда. будет боковая, оденьте тоже. А тут оденьте металлическую стяжку на задние шпильки, выходящие из верхних боковых плит. Вот. Верхних Вот он, боковых. верхний, Ну верхний, вот они. боковой. Ну вот они, Самвел, ты- А вот одна. эту? А вот это, наверное, тут идет. Сейчас, подожди. Блестящее, вот так оно, наверное. Подожди. Да, Нет, нет. она не идет. Она куда-то должна вот... Вот так, когда, наверное, будем ставить эту, наверное. Нет. Андрей, А не сюда. идет? Нет, Она, наверное, она вот сюда идет. внутрь она идет. Как-то вот она должна Нет. там зацепиться. А в инструкции нету? А, Там есть, видишь, пазлик. И вот там увидели пазлик. есть, есть там. Ну просто оно не влазит. Да возьмите ее, вытяните, и нормально запхайте. Что вы мучаетесь? Вот, вон пазлы есть. Вот это херня. Но оно не влазит по размеру. Влазит, влазит. Подожди. Начитався інструкції, пишу. Що таке, порезав? Царапал, да. О боже. Бы оно вылетело. Крові нету. Иди до зеркала. Давай это самое, что-нибудь надо Добре, прижать что не в чем-то. глаз, так, ну и на. Ой-ой-ой, бля. Ну ничего не Нельзя. Ничего не может? Крові нету. О, есть уже. Все, сейчас я принесу тебе стой. Он сказал, что вот эти штырьки, как бы они есть, вы на них не смотрите, они для вот этой металлической стяжки. Оденьте, говорит, она как бы дополнительная. Я говорю, ну мы провтыкали нижнюю одеть. Он говорит, ну ничего. Как будто не страшно. Не страшно. Так, теперь мясо будет. Вот Само это го- классно. само это, готовится. это на века вот такое. Курицу делается. поймал, привел сюда, и уже готов. Закинул. Утку, Саша. Это как это мультик, помнишь, двое из ловца. А что, утятница есть такая, ух, Да? получается, нет. Тут хорошо и в казанке можно будет что-то и готовить. Тут хорошо на улице вообще. На дровах лучше еда, чем дома. Тут, Коля, сиди, хай мама даст ведро и тряпочку. Теперь... Густеет и все. А не, надо было его вместе с этим. Саша, а как ты будешь? Это ж надо поднимать как Не, я думал, она просто железкой, понял, соединяется. Не-не-не, А, оно железное. не-не-не. Засовывай его обратно, потому что потом же на него одеть. А не, это я понял. И поднимаем его. Это надо ж намазать. Андрей, маш Маш. раствор. У вас это хорошо получается. Мажем тут. Да. Здесь как раз пазы такие, что нам нужно. Да, оно станет сверху, да, и без- Мне нравится хорошо. конечно, хорошо. Тут не было смысла больше брать. То если было побольше заливка, больше площадь, то можно было. Так а зачем? Хватит. А, Саша, я хотел спросить, а залил когда на вот этот камень, хотели дождь, тут больше. не надо какой-то навес сделать на него, не? Да, такие навесы, где надо. Все равно он будет, А да? дым как тебе будет? Дым. А если дождь, может, надо... А, ну, Навес просто... оно уже закрыто там. А, Ну, все. закрыто. Я понял, вот эта кругляшка сверху, она закрывает. А. Что я видел фотографии, некоторые люди делают тут внутри в террасе и делают дырку. Вот в террасе, понял, вот так. Это когда камин полноценный. Да, большой такой. Вот тут ему место самое золотое. Вот Главное, ты что подошел, до места все, опочивания, тебе как говорится, поставил себе Да, хочешь да. что-то, тут мясо себе жаришь, вот тарелку Самвел, выложил. ты сделаешь нам тут рецепт мастер-шефа? Делаем, да, Медальон с телятами. обязательно. Вместе кукушки. Чего? На блюдо таке було. Айнц. Видишь, бляха-муха. Подожди, давай сначала притулим вот Почему это. Почему так? Подожди, давай вот это притулим, посмотрим. Что у нас получается. Не, это в самую последнюю очередь. Не, я имею в виду, когда Ну мы да, а положим. когда положим. Увидим, или будут кирпичи вообще сходиться. Не, их надо сперва ставить сперва кирпичи, потом это уже забивать. Подбить. То не бей кирпичом. Видишь, оно трошки стыкнуть. Вот эту надо было, видишь, наверное, сюда подвигать. Надо молоточек вроде. Ну подожди, давайте кирпичи вставим. Давай, подожди, кирпич притулить. Он, наверное, Молоточком вот не- теперь вообще не рядом. Нет, Не, не не надо. рядом. Надо щухивать.
Трошки чуть-чуть. Сейчас я их поиграюсь, может яка-то стане. Сейчас я возьму болгарку и мы чуть-чуть. Ну, тут становится, допустим, да? Тут стал. Тут. Тут нет. Не, надо болгарку. Сюда, стукнуть, деревяшку маленькую. и молоток. Да, и вот сюда в ту сторону. Маленький молоток. Надо его, ну хорошо, сейчас. Сейчас встал. Подожди, Самвел, не улажу. Давай сейчас мы уже этот. Неси молоток и палочку. Вот палочки я вижу. Там доски есть маленькие. Ну, должно стать. Ну, вот попробуй его. Нам надо уже сразу. А вот это, понимаешь, вот тут же штырьки более-менее свободные дырочки. Здесь Если, мешает. если б знали, то сразу вот это надо подвигать теперь. Ну попробуй. Это по центру. Еще. Во, видишь, оно подвигает. А ну еще. Да не, ну уже вытаскивай сейчас. А зачем ее вытаскивать? А надо, что ее тут посадить на это. На что? Наклеить. Да зачем ее наклеишь? Нахрена Не ее надо? наклеить не надо, вы что, она намертво, не дай бог, что-то надо кирпичное не получится, Ну да, как зачем? поддеть кирпич. Ну, туда. Она же должна сняться и туда поддеть кирпич, а так. О, она заходит. О, вот теперь она стала. Все, она стала. Ее на расторгнутом случае не надо. Все, Все. вот теперь оно и стало. Это подвинулось, а та ушла. Уже и молотка не надо. Все, Казаночка это для шашлыка. шикардос. Да. Шикардос. Ты барашку. Ты себе потом мешаешь, получается. А вот это что вы оставили, вот эту бляшку? Блин. Кубляшку. Внизу. Что? Ее надо А, было да тут что Она вот там? сюда вставляет. снимайте решетку. Не надо, зачем? Она вот так А вот вставляется, так. вот так А, она ставится. так просто, чтобы Это жар не когда жар, ты вылетал. костер разводишь, что там. Да, чтобы когда дым, ну, жар. А что она такая кривая у вас, я не понял. Типа, может, ее блестящим сюда. Не, Да. наверное, блестящим туда, тут же крашено. Краска, потому что огонь Она ж спалит. послазит. Конечно. А что она у вас Красивый кривая лучик, ну. получилась? Чего она кривая? Вот. Да не, если сильно не надо. Чтобы Всё, жар был, вот, не кривая, прекрасно. сынок? Теперь хорошо. Всё. Теперь еще поменяйте местами. Нижнюю Вот туда. личная штука, Саш, Вот эту? ага, нижнюю сюда, а верхнюю да? туда. Ой, боже. О, то тепер шикарно. О, супер. Тепер Вообще, будемо жарити вот это шашлычок видно, хороший. Теперь Да. шуй залепить. Лопатки повесили. Вот эта штука для лопаток есть. Это хорошая с нержавеющей Вот стали щетка, сделаны, да. Пожалуйста. Всё для уборки. Да. Раз повесил. Это щипцы. А для чего это? Для мяса? Мясо переворачивать. Переворачивать. Ой, они такие длинные, Стейки, хорошие, да? ну, класс вообще. Ну, а как они закрываются? Никак, Не они закрываются, да? Это что? Это залу мешать там, погребать там. А внизу дрова туда складывается, да? Ну да. Внизу дрова, хоть там кастрюли, хоть что хочешь. А это лопатка, жар выгребать отсюда. Ну, чистить уже. Не, мясо переворачивать. Поэтому должно быть все по очереди. Ну Сперва вот это, потом вот это залу, потом щеточка последняя. По мере того, что понадобится первым. Первым надобится. Очень красиво получилось. Молодцы, Покажи справились. фирму. Да. Хоч скидку не робили тобі. Камин для барбекю Фиеста. Ну, я тебе скажу, www.mospomua. когда я смотрел на сайтах, это самый дешевый сайт с камином. И этот камин получился 9 с чем-то. Нигде дешевле нету. А так А они ну, всюду в да. интернету стоят. А ну покури Вот туди. 11. Да як тягне хорошо. Оля, дивись, дивись. Зараз откуда. А что дым не виходить? Андрій слабо, он пошло. Да я ж не паровоз. Паровоз слабо тягнеш. Тяга не розтягнеш. А ну дай мені зажигалку.